Басни Ивана Андреевича Крылова. Лжец. Из дальних странствий возвратясь, какой-то дворянин, а может быть и князь, с приятелем своим пешком гуляя в поле, расхвастался о том, где он бывал, и к былям небелиц бы счету прилагал. «Нет, — говорит, — что я видал, того уж не увижу более. Что здесь у вас за край? То холодно, то очень жарко, то солнце спрячется, то светит слишком ярко. Вот там-то прямо рай, и вспомнишь, так душе отрада. Ни шуб, ни свеч совсем не надо, не знаешь век, что есть ночная тень, и круглый Божий год все видишь майский день. Никто там не садит, не сеет, а если посмотреть, что там растет и зреет. Вот в Риме, например, я видел огурец, ах, мой творец, и по сию не вспомнюсь пору. Поверишь ли, но право был он с гору. Что за диковина, приятель отвечал. На свете чудеса рассеяны повсюду, да не везде их всякий примечал. Мы сами вот теперь подходим к чуду, какого ты нигде, конечно, не встречал. И я в том спорить буду. Вон, видишь ли, через реку тот мост, куда нам путь лежит. Он с виду хоть и прост, а свойства чудные имеет. Лжец ни один у нас по нем пройти не смеет. До половины не дойдет, провалится и в воду упадет. Но кто не лжет, ступай по нем, пожалуй, хоть в карете. А какова у вас река? Да не мелка. Так видишь ли, мой друг, чего-то нет на свете. Хоть римский огурец велик, нет спору в том, ведь с гору, кажется, ты так сказал о нем. Гора хоть не гора, но право будет вздом. Поверить трудно, однако ж, как ни чудно, а все чуден и мост, по коим мы пойдем, что он лжеца никак не подымает. И нынешней еще весной с него обрушились, весь город это знает, 2 журналиста да портной. Бесспорно, огурец из дом величиной диковинка, коль это справедливо. Ну, не такое еще диво, ведь надо знать, как вещи есть. Не думай, что везде по-нашему хоромы. Что там за домы? В один-двоим за нужду влезть, и то не стать, не сесть. Пусть так, но все признаться должно, что огурец не грех за диво счесть, в котором 2 усесться можно. Однако ж мост от наш каков, что лгун не сделает на нем 5 шагов, как тотчас в воду. Хоть римский твой и чуден огурец, послушай-ка, тут перервал мой лжец, чем на мост нам идти, поищем лучше броду.